Нормально я нажег. Потому что я вот ушел, и оно мне все в третьем положении хуячило. Постоянно, да? Постоянно. Вот. Тут, конечно, блядь, пекло было, пиздец, дышать нечем, но мне надо было, чтобы потолок высох. А сколько у тебя градусов? 30 было? А вот у меня ж не было, блядь, этого. А, термометра? Да, но я работал, я работал в футболке. Просто я ее сейчас вырубил, чтобы, блядь, она успела остыть. Вот пускаешь давление, да? О, пошел огонек. Почти не видно, слушай его. Он сейчас разжигается. Ну да, не быстро. Потому что просто еще теплый. А он был новый. Я вообще думал, что, блядь, может где-то там засер. Ну и получается, вот это первое. Ага. Второе положение, вторая. Ну и третье, все три хуярят. Ну понял. Ну да, почти не видно. Я думал, тут огонь будет. Не, он будет потом. А Огня будет? не будет. Огня не будет. Они просто покраснеют. А-а-а. Ну мы в следующий раз приедем и снимешь ты короски. Просто нагревать очень долго надо будет. Ну понятно. Все, не могу запомнить, что тут против часовой. А, я на заправке также закручивал тебе. А она не закручивалась. Потом уже только допер. Да, Да, как на файле. Немцы.